Внимание! В данном видео говорится о террористах из России, которые хотели захватить власть в Армении. Примечание. Мы категорически не поддерживаем и против российской преступной пропаганды. В Службе национальной безопасности Армении раскрыли случай подготовки к вооруженному перевороту и узурпации власти. Группа лиц по предварительному сговору готовила узурпацию власти в Армении. Уголовное преследование возбуждено в отношении 7 человек, из которых 3 арестованы. Члены группы прошли платную подготовку на базе в Ростове-на-Дону. Еще 4 человека объявлены в розыск, сообщают в СНБ Армении. Следственный комитет Республики Армения сообщает, что в результате оперативно-розыскных мероприятий, проведенных СНБ Республики Армения, была получена информация о подготовке группы лиц к узурпации власти по предварительному сговору. Получены достаточные фактические данные о том, что граждане Республики Армения СГ, АЕ, АК, ЕС и АС, а также бывшие жители Нагорного Карабаха АМ и АС, по предварительному сговору с неустановленными лицами, в составе группы осуществили подготовку к захвату власти в Республике Армения посредством применения насилия и угрозы его применения. В частности, указанные лица по предварительному сговору за вознаграждение в размере около 220 тысяч российских рублей или 2350 долларов США ежемесячно каждому под предлогом прохождения 3-месячных сборов в Российской Федерации, ознакомления с новыми видами тяжелого вооружения и обучения навыкам их применения, а затем якобы несения боевого дежурства после возвращения в Армению и передачи знаний другим лицам. В течение 2024 года завербовали ряд граждан Армении и бывших жителей Нагорного Карабаха. Завербованные лица разными группами отправлялись в город Ростов-на-Дону в Российской Федерации, а затем, при организации их сообщников в России и пока не установленных лиц, переправлялись в другие места для первичной проверки. Проверка включала тестирование на полиграфе для выяснения их личных качеств, политических взглядов и возможных связей с правоохранительными органами Республики Армения. После предварительной проверки члены преступной группы разместили завербованных лиц на военной базе под названием «Арбат», где проводили тренировки по ведению боя в закрытых помещениях внутри зданий с уже известными им видами оружия. Им также сообщали, что цель учений – возвращение в Республику Армения и свержение действующей власти. После того, как часть завербованных воспротивилась этим призывам и отказалась участвовать в готовящемся вооруженном перевороте в Армении, СГ и АЕ прибыли на место их дислокации. Они пытались устранить недовольство и продолжить обучение завербованных лиц, формально отрицая намерение захвата власти в Республике Армения. Тем не менее, часть завербованных отказалась от участия в тренировках и вернулась в Армению. СГ и другие члены преступной группы не смогли довести преступление до конца из-за раскрытия преступления правоохранительными органами Республики Армения. В отношении 7 человек возбуждено уголовное преследование, 4 объявлены в розыск. Задержанным предъявлены обвинения. В суд поданы ходатайства об избрании меры пресечения в виде ареста, которые были удовлетворены. Принимаются активные меры по выявлению других членов преступной группы. Отметим, что по этому поводу командир так называемого батальона «Арбат» Айк Гаспарян сделал следующее заявление. «Мы вообще никогда не комментировали никак ни Республику Армения, ни премьер-министра Пашиняна, никого бы то ни было вообще, кто связан с армянской политикой. Потому что мы не политики, мы военные люди. Мы воюем в интересах государства, в котором мы живем». Отметим, что платформа проверки фактов опубликовала данные из открытых источников о так называемом «Арбате». Армянский батальон «Арбат» был создан в 2022 году во время Российско-Украинской войны и является подразделением интернациональной бригады «Пятнашка», чей основатель является Ахра Авицба по кличке Абхаз, брат абхазского вора в законе Алхаса по кличке Хасик. Основатель «Арбата» является Армен Саркисян, позывной Горловский, который разыскивается властями Украины. Командиром «Арбата» является бывший житель Арцаха и экс-вагнеровец Айк Гаспарян по кличке Абрек, который в интервью РТ хвастался тем, что у него 9 наград, одну из которых он получил лично из рук Путина. В июне 2023 года «Арбат» заключил контракт с Минобороны России.
Незадолго до этого на территории Армянской апостольской церкви в Москве состоялось крещение этого подразделения. Тогда Арбат получил благословение главы Новонахичеванской и Российской епархии Армянской апостольской церкви, брата-католикоса всех армян Горегина II, архиепископа Езраса Нерсисяна. Арбат ни одного дня не был в бою. Его сформировали для действий в Армении, его широко показали по федеральным каналам России. Собирал их Ара Абрамян, затем благословил настоятель армянской церкви в Москве. Теперь вопрос. Кто разрешил им взять в руки оружие и кто их обучал? Ответ прост. Российская Федерация. Не бойтесь называть имена. Про этот Арбат мы совместно с Владимиром Погосяном говорили еще в конце августа, и многие тогда не верили, задаваясь вопросом. Откуда у нас такая информация, что в России готовят переворот в Армении? Это для тех, кто смеялся и не верил. Предупреждаю всех, у кого в голове сидит мысль пролить кровь в Армении. Одумайтесь, кровь – это хаос. Я тоже считаю, что смена власти необходима, но не через кровь. Для этого есть выборы, которые состоятся в начале 2026 года. Нужно ясно понимать, что смена власти через кровопролитие – это антигосударственный и преступный шаг. Теперь обращаюсь к СНБ. Слушайте, когда вам подсказывают. Мы хотим помочь вам. В любом случае, нам следует поздравить Службу национальной безопасности с раскрытием и предотвращением кровопролития в Армении, за которым стоят так называемые союзники и подонки. СНБ в очередной раз проделала свою работу на высоком уровне. Хочу подчеркнуть, что вербовка армян ведется через голосовые чаты в Telegram, где сотрудники российских спецслужб находят оппозиционно настроенных людей. Далее, по простой схеме, они разделяют их взгляды, уточняют их отношение к России, а потом дело техники. По нашей информации, одного человека даже пытались внедрить в СНБ Республики Армения, но он не прошел проверку и не был принят на службу. Насколько точна эта информация, сказать сложно, но такой сигнал был получен. В настоящее время это лицо находится в Российской Федерации. Россия подобными методами хочет создать новые очаги хаоса в Армении. От российских пропагандистов мы не раз слышали фразу «Армения разделит судьбу Украины». Эти события в Армении уже служат тревожным сигналом для Украины и других независимых государств, борющихся за свой суверенитет. Пока Украина противостоит российской агрессии, Армения также сталкивается с попытками ослабить ее государственность через поддержку России дестабилизирующих сил. Очередной случай вмешательства подтверждает наличие параллелей между этими ситуациями. Этот пример подчеркивает общие угрозы для Украины и Армении. Россия использует схожие методы дестабилизации, чтобы подорвать суверенитет этих стран. Попытки вербовки и военной подготовки в России направлены на создание напряженности в регионе, повторяя сценарии, схожие с событиями в Украине в 2014 году, когда в регионах Донбасса, Крыма, Харькова и Днепра пророссийские силы пытались захватить власть силой. В Украине понимают, что дестабилизация Армении – это часть стратегии России по разрушению независимости соседних государств. Армения, как и Украина, сталкивается с внешним давлением, направленным на подрыв ее государственности. Это объясняет, почему оба государства сейчас являются союзниками коллективного Запада и работают вместе по многим направлениям. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить самые важные новости региона и мира.